Всем привет, с вами Дима Косько. Мы на данном объекте строим камин под отделку. За несколько дней мы сделали низ камина и сейчас насухо выложили ряд кирпича, на котором будет устанавливаться стеклянная дверца. Эта дверца будет в нержавеющем коробе. Вот. Как будем делать и закреплять дверцу, все будем показывать. И под вечер мы снимем продолжение этого ролика. Оставайтесь на канале, все, пока. Вот и закончился трудовой день. Мы сделали раз, два, три, четыре, пять, шесть, 7 рядов кирпича, выложили низ камина под и насухо разложили первый ряд. Вот. Завтра сделаем для дверцы из нержавейки короб и сделаем перемычку. Все, что будем делать, будем вам показывать. Подписывайтесь на мой канал и группу Одноклассников. Описание будет внизу по ссылке. Все, пока.